Всего 1 квадратный километр, каменные стены высотой с пятиэтажный дом и более 3000 лет истории. Это старый город Иерусалима. Место, где на протяжении веков пересекались судьбы народов, культур и религий. Но знаете ли вы, что за этими древними стенами скрываются 4 совершенно разных мира: еврейский, христианский, мусульманский и армянские кварталы. Каждый из них живет в своем ритме, хранит свои традиции и создает особую атмосферу. Наше путешествие начинается у Явских ворот. Именно отсюда большинство туристов впервые попадают в старый город. За воротами нас встречает христианский квартал. Его узкие улочки заполнены сувенирными лавками, небольшими магазинами и уютными кафе. Здесь всегда многолюдно, а рядом с шумной торговлей соседствуют древние монастыри и храмы. Главная святыня квартала – храм Гроба Господня. Согласно христианской традиции, именно здесь произошли распятие, погребение и воскресение Иисуса Христа. Каждый год сюда приезжают миллионы паломников со всего мира. Помимо храма Гроба Господня, здесь расположены десятки церквей и монастырей, принадлежащих разным христианским конфессиям. Несмотря на большое количество посетителей, стоит лишь свернуть с главных улиц, и шум постепенно стихает. Тихие дворики, каменные арки и старинные здания напоминают о многовековой истории этого места. Стоит свернуть на соседнюю улицу, и мы уже в мусульманском квартале. Это самый большой район старого города. Его узкие улочки похожи на настоящий восточный лабиринт. Здесь торговые ряды сменяются небольшими мастерскими, семейными лавками и пекарнями, где по старинным рецептам до сих пор выпекают традиционный хлеб и сладости. Воздух наполнен ароматами кофе с кардамоном, восточных специй и свежей выпечки. Здесь почти всегда многолюдно. Одни приходят за покупками, другие спешат по своим делам, а туристы стараются не пропустить ни одной интересной детали. В самом сердце квартала находится Храмовая гора, одно из самых почитаемых мест исламского мира. На ее территории расположены купол скалы и мечеть Аль-Акса, третья по значимости святыня ислама после Мекки и Медины. Из шумного мусульманского квартала мы переходим в еврейский. Вместе с этим снова меняется атмосфера старого города. Здесь становится просторнее и тише. Узкие торговые улочки сменяются площадями, жилыми домами и древними археологическими памятниками. Именно в еврейском квартале особенно хорошо видно, как современная жизнь соседствует с многовековой историей Иерусалима. Главная святыня квартала – Стена Плача. Уже многие столетия сюда приходят люди со всего мира, чтобы помолиться, оставить записку с сокровенными желаниями или просто прикоснуться к одному из самых почитаемых мест иудаизма. Но еврейский квартал – это не только Стена Плача. Здесь можно увидеть остатки древнего Иерусалима, пройти по улицам, восстановленным после шестидневной войны, заглянуть в синагоги и почувствовать особую атмосферу места, где прошлое и настоящее существуют рядом. Именно поэтому многие считают еврейский квартал не только историческим центром города, но и символом возрождения Иерусалима.
И, наконец, самый загадочный и самый маленький квартал старого города – Армянский. Это настоящий квартал-крепость. Большая часть его территории скрыта за высокими стенами армянского патриархата, куда свободный вход для посетителей закрыт. Армянская община живет в Иерусалиме уже более 16 веков, бережно сохраняя свои традиции, культуру и веру. Именно поэтому атмосфера этого квартала так сильно отличается от остальных. Главной святыней квартала считается собор Святого Иакова. Именно вокруг него на протяжении веков формировалась жизнь армянской общины Иерусалима. Это один из самых почитаемых армянских храмов за пределами Армении. В отличие от других кварталов, здесь редко встретишь шумные туристические группы. Узкие каменные улочки и почти непривычная тишина создают особую атмосферу, словно время здесь течет медленнее. Армянский квартал известен и своими керамическими мастерскими. Уже многие годы здесь создают расписанную вручную керамику с характерными сине-зелеными узорами, которая стала одной из визитных карточек Иерусалима. 4 квартала, 4 разных мира. Границы между ними не отмечены на карте и не прочерчены на мостовой. Но стоит сделать всего несколько шагов, и вокруг меняется все. Атмосфера, архитектура, традиции и ритм жизни. Наверное, именно в этом и заключается уникальность старого города Иерусалима. На 1 квадратном километре уже многие столетия рядом существуют разные культуры, религии и традиции, сохраняя свою самобытность и уважая историю этого удивительного места. А какой квартал понравился вам больше всего? Напишите в комментариях. Мне будет очень интересно узнать ваше мнение. До встречи в новых путешествиях!